Всем привет за меня, ребята, DNS Play. И да, ребята, простите, ребята, что, ребята, второй ролик, ребята, не вышел, ребята, с игрой, ребята, да, ребята, ну, типа, второй, ребята, ролик или видео, да, ребята, простите, но завтра точно, ребята, будет два ролика, ребята, типа, видео, ребята, с играми, да, ребята. кстати да, ребята, я, ребята, очень, ребята, рад, что... Я вам, ребята, очень ребята благодарен. благодарен. Теперь ребята на моєму ребята, канале, видите, ребята, теперь на моєму ребята, канале 10 подписчиков, да, ребята, я вам ребята очень благодарен. Но я, ребята, хочу, чтобы, ребята на моєму канале было 10 тисяч перелетів. Давайте, ребята, чтобы на моєму канале было 10 тысяч перелетів. Тепер, ребята, наша задача, ребята, чтобы на канале, ребята, было 100 подписчиков, да, ребята. Это, ребята будет тяжко. Но я думаю, ребята, Я надеюсь, ребята. Я, я ребята надеюсь, ребята, вы подпишитесь, ребята, ребята, на мой канал. Так что давайте, ребята, подписывайтесь, ребята, на мой канал. И поставьте лайк. Да, ребята. <клёх> да, ребята. Завтра точно, ребята, будет два видео, да. <клёх> да, ребята кстати, да, ребята, что, ребята, напишите, ребята, комментарии, какие вы хотите, чтобы я сыграл, ребята, игры, ребята, на YouTube-канале, да, ребята, хорроры, не хорроры, да, ребята, вы, вы, ребята, только, ребята, напишите, ребята, комментарии, да, ребята. На моему, ребята, канале уже, ребята, 133, ребята, видео, да, ребята. Это, ребята, немало, но я, ребята, дуже долго, ребята, уже не снимал. Мой канал уже, ребята, мои, ребята, уже рик, даже рик с чем-то. Так что, теперь, ребята, точно, ребята, я буду каждый день, ребята, каждый день, ребята, снимать по два видео. Так что да, ребята, это прям точно, ребята. И здесь, ребята, аж 7-8 месяцев точно я буду снимать, ребята, по два. Все, ребята, завтра точно, ребята, выйдет два видео, ребята, и играми. Это, ребята, точно, ребята. Так что да, ребята, на этом, в принципе, ребята, все. Прямо сейчас, ребята, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Не забудьте на колокольчик. Все, ребята, это все, ребята. Всем пока!